Bună ziua, dobri deň. Putem să începem? Stimați reprezentanți ai mass media, dragi cetățeni, sunt nevoită să ies din nou în fața dumneavoastră, aici, în Parlament, pentru că ceea ce se întâmplă astăzi în clădirea aceasta este strigător la cer. Vreau să vă atrag atenția asupra unui proiect de lege privind statutul municipiului Bălți, inclus în grabă pe ordinea de zi de astăzi. Acest proiect este, de fapt, o adaptare după un proiect al unui coleg de al nostru de partid, domnului Vladimir Vitiuc și altor colegi, document care stă în Parlament de aproximativ 2 ani, care și nu a fost băgat până acum în procedură legislativă. Nimic surprinzător. Așa a procedat pasul întotdeauna și a atribuit mereu proiectele altora, pentru că ei nu au propriile idei. Deja devine amuzant acest lucru. Partea gravă constă însă în altceva, că autorul acestei inițiative este candidatul la funcția de primar la alegerile din Bălți, deputatul PAS Boris Marcoci. Mă întreb și vă întreb și pe dumneavoastră, care este scopul acestei inițiative? De ce apare acum, cu 3 zile înainte de alegerile din Bălți? Și de ce presupusul autor este tocmai unul dintre candidații la aceste alegeri? De dragul bălțenilor? Oare? Dacă le pasă atât de mult de Bălți, de ce n-au venit cu această inițiativă acum 1 lună? Acum 2 luni? Acum 1 an sau 2 ani? Sau de ce n-au susținut proiectul original de lege elaborat de colegii mei? Vă spun eu. Pentru că PAS-ul și în particular Boris Marcoci vrea să folosească acest subiect ca instrument electoral. Nu de Bălți și de grijile bălțenilor îi pasă lui, ci de rezultatul pe care îl va obține la alegerile de duminică. El folosește acum pe față și deschis în interesele electorale întreg Parlamentul. Face abuz de putere pe care o deține partidul din care face parte și folosește această uriașă resursă administrativă în interes politic și electoral. Dar cel mai mult ce mă deranjează este că în afară de circul gratuit pe care ni-l oferă acum majoritatea parlamentară, nimeni cu excepția acestor șarlatani nu va avea nimic de câștigat. Acest document, indiferent dacă va fi votat în 1, 2 sau 10 lecturi, va rămâne să se prăfuiască alături de alte teancuri de legi pe care nimeni niciodată nu le aplică. Pentru că cei care se sparg astăzi în figuri în plenul Parlamentului de grijă orașului Bălți, chipurile v-au de proști, dragi bălțeni. Vă consideră incapabili să faceți diferența dintre o inițiativă sinceră și asumată și una ieftină și populistă. Pe de o parte, comit un abuz, pe de altă parte, își bat joc de voi. Cum o fac? De foarte, foarte mulți ani. Și eu știu că dumneavoastră înțelegeți acest lucru. Și abuzurile nu se termină aici. Vă anunț pe această cale că de câteva zile activiștii noștri din Bălți sunt terorizați la propriu de reprezentanții Ministerului de Interne. De dimineață până seara oamenii noștri sunt hărțuiți, urmăriți, forțați să scrie tot felul de declarații absurde și sunt tratați într-un mod vădit discriminatoriu. Se vede cu ochiul liber că poliția din Bălți și domnul comisar Sergiu Munteanu îndeplinesc un ordin și că este
folosită ilegal împotriva noastră această instituție. Cine stă în spatele acestor abuzuri este evident, Partidul de Guvernământ. Mă adresez așadar Biroului Electoral Bălți și Comisiei Electorale Centrale, cărora le cer să ia o atitudine fermă în acest caz și aplice toate instrumentele legale pentru a asigura un proces electoral corect și democratic și să-i sancționeze, așa cum spune legea, pe cei care nu respectă normele și legile în vigoare. Fac un apel public și către doamna Ana Rivenco, ministrul afacerilor interne, căreia îi solicit să intervină imediat și să se implice în soluționarea acestei probleme. Pentru că ea, în fruntea instituției Ministerului Afacerilor Interne, împreună cu colegii ei, comit ilegalități. Încetați presiunile asupra mea și a colegilor mei, pentru că ceea ce fac astăzi polițiștii, evident, la Ordinul Superiorilor, reprezintă o faptă penală. Eu înțeleg că folosiți poliția și instituțiile statului în interes politic și de partid, dar vă atrag atenția că acest lucru este profund antidemocratic și încalcă grav principiile statului de drept. Vă amintesc, stimați guvernanți, că până acum vă erijați în promotori ai democrației și supremației legii, dar procedați chiar mai rău decât cei de până la voi. Să nu vi se pară că vouă vi se poate. Așa înțelegeți voi valorile europene? Sau ele sunt importante pentru voi doar când sunteți în opoziție? Iar cum ajungeți la guvernare, uitați imediat de ele. Уважаемые граждане, хочу обратиться к вам и на русском языке, и очень надеюсь, что вы нас услышите. Я обращаюсь прежде всего к нашим согражданам, но надеюсь, что это дойдет и до депутатов, тем более, что сейчас они спокойненько начали заседание в теплом, уютном зале. Они, депутаты парламента, находятся здесь на ваши деньги и при этом плюют на всех нас. И я говорю не только о нынешней власти, но обо всех тех, кто до сих пор побывал в руководстве страны. Вы, наверное, знаете, что последний месяц я провела в Бельцах. Каждый день я встречалась с людьми, разговаривала с ними, слушала каждого и своими глазами наблюдала, как они живут. И честно скажу, я была шокирована, возмущена и одновременно озадачена. Я до сих пор знала, что ситуация в Бельцах нерадужная, что есть много проблем. Но я не думала, что до такой степени. Я не думала, что за столько лет никто пальцем не пошевелил, чтобы хоть немного изменить жизнь людей к лучшему. Я часть команды Илона Шора, партии Шор, которая начала работать, как говорится, с низов. С того, что составляет основу страны. Я совершенно четко понимаю, что можно сделать, а что нельзя. Я знаю, что значит бороться с бюрократией, с теми, кто представляет государственные учреждения, и как сложно изменить ситуацию к лучшему. Но в то же время я знаю, что если вы способны, честны, и в первую очередь, если хотите этого, то можно все изменить. Мы это доказали. Не будучи в правительстве, без свободного доступа к государственным деньгам, без грантов и помощи, неизвестно откуда. И пусть никто не говорит мне, что это невозможно. Теперь я хочу поговорить о городе Бельце. Хотя я очень хорошо знаю, что это не единственный населенный пункт в нашей стране, который борется с нищетой и забвением. Я говорю о Бельцах, потому что я побывала там и провела много времени в беседах с местными жителями. И я хочу подчеркнуть, что то, что я говорю вам сейчас, относится к происходящему в реальном времени на наших с вами глазах. Город Бельцы – особенный населенный пункт. Это крупный город второй по величине и населению в Республике Молдова после Кишинева. Это политический, экономический, административный центр всего северного региона страны. Это вторая столица. Это вторая наша столица, которая сейчас в нищете и в разрухе. Это разрушенный и заброшенный город, застывший во времени и разрушающийся с каждым днем все больше и больше. К счастью, у него
все еще есть люди. Самое главное богатство – бельцы нашей страны, которые в одиночку борются за то, чтобы сохранить ему жизнь. Конечно, мне очень сложно говорить об этом перед людьми. Поскольку я не хочу причинить им боль, я не хочу, чтобы они потеряли последнюю каплю надежды. Я не хочу акцентировать внимание на их драме и отчаянии. Но хочу сказать обо всем этом перед теми бессовестными, кто хотят показаться важными с трибун парламента и правительства. Уважаемые господа из правящей партии, из ПДС, ПАС, коммунисты, социалисты, кто вы еще? Какие угодно партии. Позор вам. Вы просто негодяи. Вы разрушили такой красивый город. Вы искалечили своей ложью, безразличием тысячи жизней и судеб. Вы украли будущее у людей. Их желание оставаться на родине, наслаждаться своим домашним очагом и городом. Вы довели их до состояния стыда. И просто мерзко наблюдать ваши пакости и трусость. Как это возможно, чтобы за столько лет вы ничего не построили? Как это возможно, чтобы вы так долго не предприняли ничего, чтобы сделать людей там счастливыми? Я знаю, что вы не соображаете, как созидать, а умеете только указывать пальцем на тех, кто способен это делать. Но хотя бы потрудитесь сохранить то, что другие построили для вас. Если бы вы ремонтировали хотя бы одну улицу в год, все было бы уже совсем по-другому. Можно сломать ноги, пока ходишь по улицам Бельцы. Я уже не говорю о том, что происходит с машинами. Вокруг одни развалины и хлам. Ничего нового. Вообще ничего нового. Разве вам не стыдно, когда вы видите, на каких площадках играют дети, на ржавых? Неужели вам не стыдно, в какие школы и детские сады они ходят? Вы не видите, как люди живут и как им трудно добираться до работы, как будто у них нет права на нормальный транспорт, который доставит их туда, куда им нужно. Они живут в большом городе и не могут ходить пешком, потому что собаки гуляют стаями по всем улицам, как будто бы мы в послевоенном времени живем. А город выглядит как после бомбежки. Как можно сидеть и беззаботно наблюдать за грязью в больницах, грязью во дворах, на улицах, грязь везде? Как, я вас спрашиваю? Но что меня больше всего удивляет и буквально лишает дара речи, так это то, что сегодня те же партии, те же самые персоны, которые привели город в его нынешнее состояние и допустили это издевательство, все еще имеют наглость выходить перед людьми и просить их проголосовать снова. Как они смотрят в глаза этих людей? Что они могут сказать людям? Что они еще готовы выдумать? Мне это действительно трудно понять. Я знаю, что они мне не ответят, потому что у них нет совести, которая бы их мучила. И я ничего от них не жду, но хочу донести до людей, вас, дорогие граждане, дорогие бельчане, что то, что происходит, ненормально. В том, что происходит, не виноваты ни русские, ни немцы, ни американцы, ни румыны, ни украинцы, ни кто-либо еще, ни одна страна мира. И общая ситуация в мире тут ни при чем, как они сегодня любят оправдываться. Виновники прямо здесь, на наших глазах. Есть даже такие, которые снова рассказывают вам сказки и баллады и без стыда лгут вам. И какой уже раз. Как они делали все это время. Сейчас, увидя реального, реальные возможности для перемен, у всех, конечно же, задрожали поджилки. Мы понимаем, что сегодняшняя представление закона – ничто иное, как цирк законопроекта о бельцах. И это очередное вранье, которое высказывается вам, дорогие бельчане, за 3 дня до выборов. Ни за месяц, ни за год, ни за 2 месяца. Не столько раз, сколько Борис Маркоч был в партиях, которые были у власти. И сегодня на нас оказывается беспрецедентное давление со стороны Министерства внутренних дел, полиции, комиссариата Бельц. И делают все возможное, чтобы помешать нам. Но я верю, я надеюсь, что не все потеряно. И что люди все сами прекрасно все и все понимают.
И, наконец, последнее слово за ними, за вами, дорогие бельчане. Спасибо вам большое. Я очень надеюсь, что это крайний выход мой в парламенте в ближайшие годы, потому что, к сожалению, ничего здесь не происходит. И то, что я сегодня сказала, очередное доказательство. До свидания.